Однажды следы морского дьявола были обнаружены на берегу бухты. Местные жители уверяли, что ночью морской дьявол мчался верхом на дельфине и громко трубил в ром. Газеты сообщали, что это он потопил рыбачье судно Лючия, утащил в океан двух молодых монахинь и проглотил нырнувшего на дно ловца жемчуг. Все понимаю, отец, но не люблю я его. Что я могу с собой поделать? Отец, я вчера спас девушку. Она тонула. Она тебя видела? Кажется, нет. Она была без чувств. Она очень красивая. Только такая грустная. Я бы хотел увидеть, как она улыбается. Дядя! Пустите его! Пустите его!